Иваненкова я работаю около полугода. Я заехал первый раз на вахту в декабре. Холодно, далеко, много-много снега. Это были мои первые впечатления. Родители работали в нефтегазе достаточно продолжительное время. Одни из людей, за которыми я последовал, это мои братья. Они заканчивали Волгоградский колледж газа и нефти и попали на Медвежье месторождение. На тот момент я заканчивал 11 класс, уже тогда определился с профессией в жизни. Поступил в Волгоградский колледж газа и нефти по направлению эксплуатации газонефтепроводов. До работы в «Газпром-Дом Чинадым» я работал в транспорте газа, работал также на нефтяных платформах. Вокруг моря плавают морские котики, чайки, необыкновенные закаты. Работал машинистом компрессорных установок. Опыт работы получил очень хороший. Здесь понял, что такой же весьма опытный коллектив, начиная от работников, заканчивая ПРом. В принципе, оборудование схоже, есть небольшие различия, но принцип работы его одинаков. Хотелось больше узнать, что здесь находится вообще, как это все работает. Кардинальных отличий как таковых особых нету. Единственное, только погодные условия кардинально отличаются. Мне недолго пришлось вникать. В целом, мне здесь все нравится. Думаю, что я могу считаться здесь вполне своим.